Всем привет! Я Олечка, а вы на канале На Даче Жить. И сегодня подо мной очень много тысяч. А все потому, что сегодня я буду заливать наливной пол. И я буду использовать для этого Витанит 3000. А почему 3000? Ну, наверное, потому что уже третье тысячелетие. Другого ответа у меня нет. Поехали! Итак, прошло 15 часов с окончания моей работы по заливке пола, и сейчас я вступлю на новый пол. Один шаг одной девушки и огромный шаг для всего человечества. Ура! Кстати, давайте пройдемся по основным моментам, которые нужно учесть, чтобы правильно залить этот самый выравнивающийся пол. Первое. Как бы магически ни звучало, самовыравнивающийся наливной пол. А работать-то все равно придется, и не соблюдая технологию, вы рискуете. А рискуете вы своим бюджетом. А ведь один мешок стоит около 600 рублей, а в основном даже больше. А это в 5 раз дороже, чем CSP 300. Второе. Финишный равнитель, он на то и финишный, что он не заливается толстым слоем. Например, Витанит 3000 идет в среднем слое 5 мм, а в толстом до 10 мм. Если же у вас перепады больше, то используйте Витанит 5000. Там средний слой 5 см, а в ямах доходит даже до 8. Ну так производитель говорит. Третье. К сожалению, этот материал очень дорогой и никогда не заменит стяжку. Давайте сделаем расчет. Например, на 4 см толщины и на 1 метр квадратный вам потребуется Витанита 5000 на 2000 рублей. При этом CSP 300 уйдет у вас всего 400 рублей. Разница огромная, я считаю. Но, как мы знаем, стяжку можно делать от 4 см. А если вы заливаете не под плитку, то вам все равно придется использовать еще и финишный равнитель, например, Витанит 3000. Четвертое. Делаем выводы. Слой до 1 см мы используем Витанит 3000. От 1 см до 4 лучше использовать Витанит 5000. А уже от 4 см используйте стяжку и Витанит 3000. И, наконец, пятое. Перед тем, как заливать пол, прогрунтуйте его минимум 2 раза. Я использовала грунтовку глубокого проникновения, что и вам советую. Например, Церезита 117. Иначе, если вы этого не сделаете, то вам грозит отслаивание равнителя. Несмотря на то, что это называется самовыравнивающийся пол, я подумала, что как все просто. Думала, надо было его использовать, когда я делала стяжку. Но когда я начала разбираться, оказалось, что не все так и просто. И нам нужна прям куча инструмента. А кроме того, он не льется толстыми слоями и очень дорогой. И что же нам потребуется? Лазерный уровень, шуруповерт, лобзик, перфоратор с буром, дрель с насадкой миксер. Еще раз повторюсь, у меня объемы небольшие, и мне достаточно дрели с насадкой миксер. Если же у вас объемы большие, то не скупитесь, купите электромиксер. Также нам понадобится набор сверел, фанерка, для чего узнаете позже. Вот такие старые тапочки. Опять же, в видео дальше вы узнаете, для чего они нам нужны. Также непосредственно сам наливной пол — это Витанит 3000. 3000 он до 5 мм. Если у вас больше, то покупайте 5000. Ни в коем случае никакой другой не берите. Это не реклама, просто так советуют профессионалы. Также я взяла вот такой новый, наконец-таки, уголок. Также практически везде рекомендуют игольчатый валик. Я его даже распаковывать не стала, он мне не пригодится. А лучше возьмите черенок от швабры и старый шпатель. 2 самореза, и инструмент готов. А для чего, узнаете попозже. И, наконец, нам нужны будут диппеля
и саморезы. А теперь приступим к работе. Для начала полностью освобождаем помещение. Все, что у меня накопилось, я вывезла в контейнер. Далее зачищаем пол от всяких выпуклостей. Впуклости нам не страшны. Делаем отверстие перфоратором под будущие саморезы маячки. Лучше отверстие делать каждые 60-80 см, несколько рядов во всю длину помещения. Тщательно подметаю и грунтую первый ряд. Напоминаю, что слоев должно быть минимум 2. Последний слой можно не ждать, чтобы он полностью высох. Так равнитель дольше будет оставаться жидким. А теперь супер обувь. Берем фанерку и обводим тапочки. Ленивые могут просто вырезать прямоугольники, но это же некрасиво. Лобзик мне в помощь. Когда-то давно в школе я была на уроке труда у мальчишек. Эх, знала ли я тогда. Теперь вкручиваю 41 саморезы. Такого количества будет предостаточно. На 4 самореза прикручиваю мои тапочки-герои. А они не знали, для чего появились на свет. Вот такая получилась хай-тек красота, и зимой по льду ходить удобно. Как в моем видео про стяжку, нахожу самую низкую и самую высокую точку пола. Далее по лазеру устанавливаю саморезы так, чтобы он был выше самой верхней точки на 2 мм. Слой равнителя у меня по помещению от 2 до 10 мм. А в это время ко мне приехали друзья. Мама поставила самовар, затопила баню, поставила шашлык на огонь. Все дымится и готовится. Дача – это супер. Кто хорошо работает, тот хорошо и отдыхает. Еще раз подмела пол перед последним слоем грунта. Обязательно закрываем малярным скотчем все, что можем испачкать равнителем. Ленилась я сразу венчик чистить, а теперь можно почувствовать себя археологом на раскопках древнего артефакта. Кстати, я нашла мотки фибры от стяжки. Какой он худенький, я уже и забыла об этом. Приступаю к замешиванию смеси. Мешок все не поддавался и не хотел, чтобы его выпотрошили. В результате он плюнул на меня пылью и сдался. Хорошо, что баня топится. Когда вы поднимаете тяжелые вещи, спину держите прямо, чтобы не сорвать ее. Далее наливаю воды по инструкции. А теперь надо все тщательно перемешать, чтобы не было раздражающих комочков, как в манной кашке. Мешаю и думаю о новом большом миксере. Устала я уже от этой дрели. Мой оператор говорит, что без этого ракурса видео не пойдет. Ух! А теперь надо дотащить 30-килограммовое ведро. В обычной жизни я хрупкая и беззащитная. Равномерно разливаю равнитель на пол, а затем шпателем-веслом равномерно разгоняем равнитель по площади. Без отдыха, не прерываясь, продолжаем замешивать и выливать. Наша задача, чтобы слой равнителя стал на одном уровне с саморезом, чтобы его чуть было видно.
Не, ну все-таки это чудо тапки. Вот такая красота у меня получилась. Запачкала весь въезд, а моя защита скотчем очень пригодилась. Я так сильно обрадовалась, что не рассчитала высоту потолка и ударилась головой. Ну, давайте вернемся к стяжке. Пол у меня залился с огрехами, но ничего страшного, это я зашлифую, я это заливала под плитку. Итак, о моих ощущениях. Заливать финишным равнителем прикольно и намного легче, чем делать стяжку. А еще забавно ходить вот в этих тапочках. Чувствовала себя азиаткой на полях. Не знаю, почему вызваны у меня такие ощущения, возможно из-за того, что не так давно была во Вьетнаме. Итак, на помещение 12 метров квадратных у меня ушло 7 мешков фитонита 3000, и это 4500 рублей. Не дешево, но зато красиво. Итак, нажимайте на кнопку подписаться под этим видео, оставляйте свои лайки, пишите комментарии, и будет вам счастье. И помните, стройка это весело и интересно. До новых встреч! Пока-пока!